Гаражи и автосервис на окраине Красноярска такие же, как в любом большом городе. Правда, здесь одно окно неказистой пристройки горит допоздна. Тут живет и творит художник Василий Слонов. Здесь находится мозжечок всей моей креативной империи. Здесь рождаются и воплощаются разного рода шизопродуктивные какие-то артефакты. Сибирский художник-постмодернист творит на злобу дня. Жонглируя информационными поводами, он иронизирует и создает порой вещи, но совершенно непригодные для реального использования. В 2017 году будет столетие Октябрьской социалистической революции. Я озадачился уже началом подготовки к празднованию. Коньки, серп и молот. С 7 ноября 2017 года я надену эти коньки, пойду в торгово-развлекательный центр с авоськой кефира и застряну в эскалаторе. Это будет такой символ столкновения цивилизаций. Вся страна узнала о Василии, когда перед Сочи 2014 он высмеял символ Российской Олимпиады. Под раздачу тогда попали все, от Чебурашки до олимпийского мишки и традиционных разноцветных колец. Выставка стала настоящим скандалом и сенсацией, а недавно художник вошел в так называемый ватный период. Это настольный сад ватных камней, то есть он в работе, то есть это будут вот такие камни, офисный вариант для медитации там русского олигарха, да. Самая грандиозная работа этого времени – «Ватное сердце Родины». До холодов оно стояло на площади в Красноярске, а теперь переехало в одну из столичных галерей. Это амплитуда русского мира от действительно величия до какого-то безобразия. И вот это все укладывается в ватный проект. То есть мне есть чем гордиться, да, и мне есть чем стыдиться. Следит художник и за курсами валют, несмотря на падение рубля. Этот гензнак стоимости будет только расти. Выпиливаю и дарю банкирам, олигархам, просто жалким, ничтожным барыгам. А автомат из рублей бабочек может быть и аналогией на один из главных продуктов российского экспорта. На этом месте был патриотический скворечник, и там был портрет Владимира Путина. И этот скворечник, его задача была воспитывать птиц, политическое воспитание птиц Красноярского края. Вот. И тем самым можно было говорить о том, что наши птицы самые политически подкованные и образованные. Властям Василий Слонов даже благодарен. Они обозначают повестку дня, и мы, как слуги, как холопы, мы на нее откликаемся. Дмитрий Юловский, «Настоящее время», Красноярск.